впервые в студенческом отряде? Да. Наш отряд называется «Метеор». Чем вы занимаетесь? Ну, работаем, убираем с братюрой землю, траву, вырываем тут все, подметаем. Так, а почему надо работать в студенческом отряде, а не лежать на диване летом? Ну, чтобы наш город стал чище, красивее. В следующем году пойдешь в студенческий отряд? Ну да, как экзамены сдам, туда и пойду. Удачи тебе, всего Спасибо. доброго. София, скажи, пожалуйста, ты впервые работаешь в студенческом отряде? Да, мы помогаем нашему городу стать чище, благоустраиваем его. То есть вы работаете на базе жилкомхоза, да? Да. Для того, чтобы денежку заработать пришла? Ну и для этого тоже, чтобы наш город стал еще чище.